Всем привет, дорогие друзья! С вами Марина Богдан из Брюсселя. Сегодня мне терапевт сообщил, что у меня коронавирус. Сразу же хочу сказать, друзья, кому интересна паника, истерика и танец умирающих лебедей, здесь этого не будет. Поэтому будут только факты и только то, как есть все в реальности. Так, в общем-то, с чего все началось? Началось с того, что я кашляла. А кашляю я сегодня уже 16-й день, 16-й или даже 17-й, точно не помню. Вот, писала я об этом на своей страничке Facebook, есть все это в открытом доступе, и точно так же писала за партию бракованных термометров, один из которых я купила и который не работает. Почему, собственно говоря, я не знала и до сих пор не знаю своей температуры. Вот, друзья, мне все знакомые там или друзья не пишут: ну вот ты не могла пойти купить другой градусник, ты не могла в другую аптеку позвонить. Нету, друзья, нету этих градусов. Вся партия, которая была, она была бракованная. Вот, я и еще я знаю 4 или 5 человек, которые купили такие же бракованные градусники. Все, градусников нет. И тот, что я заказала по интернету, пришел с опозданием через неделю. Вот, относительно недавно. Так, значит, кашляю я уже 16 дней. К врачу не собиралась обращаться совершенно, потому что я прекрасно понимаю, что врачи-терапевты сейчас заняты, даже по телефону. Не принимают они пациентов, а работают сугубо по телефону. Вот. Беспокоить я не хотела своего врача. К тому же первые 4 или 5 дней я считала, что у меня аллергия, потому что, ну, во-первых, цветение, хотя, кстати, на цветение у меня никогда не было аллергии, кроме как пищевая могла быть на что-то сладкое, там, сильно, если переем шоколада. Но этого ничего нету и не было. Вот. Потом я думала, что возможно аллергия на антибактериальный, антивирусный спрей. Такой вот спрей есть с эссенциальные масла, эфирные масла. И это натуральный полностью, но я раньше никогда на него не имела аллергию, то есть вот попшикала там, ну это чуть-чуть, там совершенно запах есть, но аллергии никогда не было. Тут я подумала, что, ну, может, я чуть-чуть переусердствовала, и у меня аллергия на этот спрей. Но я им попрыскала только 4 дня. Но я перестала, и у меня ничего не проходит. Вот. Кроме того, кашель такой странный, что он только утром часа где-то 2, вот, примерно так, с 10, с 11 до часу, и вечером часа 2, 2-3. Вот, сейчас это не кашель, это когда кашель я имею, то есть это приступ вот с периодичностью очень-очень часто. Сейчас это такое покашливание. В общем-то, обычно перед сном нету его, и ночью кашля нету, и сплю я совершенно нормально. Вот. Это, собственно, почему я не обращалась к врачу, и я отношусь к той категории пациентов, которые, в общем-то, терпят. Вот, вы знаете, мы все делимся на 2 категории, одни там с малейшими соплями бегут к врачу, а другие, они просто терпят. То есть я вижу, мне хуже не становится. Ну почему я буду беспокоить врача, который и без того занят, и делать нагрузку на эту систему здравоохранения, которая и так сейчас, ой, боже мой, в глубоком неприличном месте находится, понимаете, это мягко сказано. Вот. И как-то я кашляла себе, бегала, занималась бегом, бегала по парку, я делаю физические упражнения, я занимаюсь гантелями каждый день. Я какого-то такого снижения энергии или плохого самочувствия в мышцах я ничего не чувствую, но у меня мышцы натренированные.
Вот. Ну да, немножечко, чуть больше усталости вечером. Обычно я работаю онлайн, и, допустим, с Америкой или с Канадой я работаю до часу ночи, ввиду разницы в часах по времени. А так вот я вот уже просто чувствую, что да, последние 2 недели после 11 я уже устаю. И какого-то такого желания и энтузиазма к активности у меня нет. Вот. Ну, собственно, еще последняя капля вчера было, что с 2 людьми, два человека, с которыми я общалась онлайн, и они мне оба сказали: слушай, ну у тебя очень странный кашель, в конце концов, ты можешь обратиться к врачу или нет? То есть, ну я подумала, что да, наверное, все-таки надо, может что-то новое, может скажет что-то хотя бы, посоветует, а может уже и тесты появились, потому что 1 апреля нам сказали к концу месяца будут тесты. В общем, вчера я позвонила своему терапевту, и терапевт не ответил мне, он был на автоответчике. Я оставила свои координаты и даже забыла. К вечеру подумала, думаю, да он занят очень, поэтому мне не позвонил. Обычно он всегда перезвонит, только ему оставляешь свой номер телефона, называешь имя, фамилию, обычно он всегда перезванивает, и с разницей, ну максимум в час. Но он не перезвонил, а сегодня он мне звонит в обед. Звонит он мне в обед и начинает расспрашивать симптоматику. Первое он спросил, не припомните ли вы, не было ли чего-то, вот в начале какой-то нетипичной реакции желудочно-кишечной. И тут я припоминаю, что совершенно что-то нетипичное у меня такое с кишечником 2 дня было. Это было вот именно где-то так 17-20 дней назад. Я сама еще удивилась, думаю, блин, ну что это еще, такого со мной не было. Да, это было. Буквально 2 дня накануне кашля, потому что я помню, что я еще подумала, блин, ну не одно, так другое, что это со мной такое. Вот. Это я припомнила, значит, вот это он у меня спросил, потом он меня спросил за потение. Это вообще нетипичная для меня ситуация. Мне, чтобы вспотеть, мне нужно летом в жару побегать 5-8 кругов по парку, тогда вот я могу вспотеть. Я вообще фактически мало я потею. Вот. И тут я вспоминаю, что да, у меня каждое утро я просыпаюсь мокрая. И душ у меня 2-3 раза в день сейчас. Потому что я чувствую, что я реально начала потеть. Вот. Что он меня еще спросил? Да нет, вот самое главное я у него спросила. Говорю, доктор, говорю, а как же так, что у меня кашель только утром и вечером? То есть, ну я со своими розовыми там иллюзиями какими-то, я склонна все равно думать, что это какой-то трахеит или трахеобронхит. Вот. Но он говорит, нет, это типичный коронавирус. А так как он позвонил в обед, у меня как раз просто вот был приступ такого кашля. И он говорит, это типичный такой вот лающий кашель. А, вот что еще я забыла. Да, у меня слегка изменился вкус. То есть у меня сниженная кислотность, и я обожаю, вот я просто обожаю, там это джанжамбр с имбирь с лимоном, так побольше лимончика, сок купила гранатовый, то есть меня на кислое, всегда это моя нормальная ситуация, что я люблю кислое, я хочу кислое, цитрусовое я очень люблю. Сейчас у меня абсолютная разница, нет разницы, и я не чувствую, вот мне не хочется кислого, и даже как-то вкуса этого я не чувствую. Я просто понимаю, что что-то не то с моим вкусом. Вот, это он меня тоже спросил, я ему тоже сказала, что, говорю, странная у меня реакция, но на цитрусовых мне сейчас не хочется, не мандарины, то есть я накупилась, вон лежат мандарины, грейпфруты, мне их не хочется совершенно. Вот это как подтверждение он говорит. И когда я спросила, говорю, доктор, говорю, ну хоть какой-то тест можно пройти, чтобы убедиться? Он говорит, нет, нельзя, не хватает тестов. Тесты делают только конкретно тяжело больным, которых ложат в госпиталь.
Извините. Вот. Значит, только 3 возможности. Тест. Если у человека высокая температура, затрудненное дыхание, его ложат в больницу и делают для вот этой больничной статистики, делают ему этот тест. Он говорит, про домашнюю статистику забудьте. Забудьте, это может они и появятся там конкретно, когда они появятся у вас, он говорит, этот коронавирус уже пройдет. Вот. Потом второй вариант, помимо теста, какой-то берут анализ крови, но он не показывает стопроцентно этот коронавирус. Он там какая-то, он говорит реакция, но оно может быть типичное, нетипичное. Я не буду, чтобы не искажать информацию. Но, в общем, он мне объяснил и дал понять, что это не столь важен этот анализ крови. Тесты я имела в виду первые, о которых я говорила, это депистаж. Депистаж это вот носоглотки, вот этот мазок. Вот это вот самый считается такой точный тест. А второй это анализ крови, но он не показывает, под сомнением, там 100% он не показывает. И третий вариант, который возможен, он мне сказал, это тоже только при затрудненном дыхании надо делать сканирование грудной клетки. То есть вот это вот сканирование, оно показывает какие-то вот типичные для коронавируса изменения на легких. То есть, но это тоже совершенно не мой вариант, потому что я думаю, ну я не знаю, я думаю, что у меня вот где-то оно внизу находится, я лично думаю, что это не трахеи или бронхи все-таки, но я не чувствую каких-либо проблем с дыханием, я совершенно нормально сплю, не считая того, что я жутко потею, утром просынаюсь вся мокрая. Вот, и вот это вот единственное, что только утром и вечером. Я у него задаю ему вопрос, говорю, ну как же так, только утром и вечером. У меня днем есть период, когда я там в маске, очень далеко от людей, фактически их не вижу. Я хожу, прохаживаюсь, то есть я занималась бегом. Вот. А он мне говорит, что такая группа, как вы, в группе, в такой, как вы, что кашель только утром и вечером, это очень огромная группа людей. И экспериментально делали у них тесты, и у них у всех подтвердился, у нескольких человек там делали какие-то тесты, у них у всех подтвердился коронавирус. То есть вот такая симптоматика, она есть. Она существует, вот это моя симптоматика. То есть я в этом своем видео я вам хочу сказать, друзья, что бывает разная форма, не кипишуйте, не паникуйте, совершенно по-разному можно перенести этот коронавирус. Вот. Значит, что я сама принимала? Сама я принимаю, я не буду делать рекламу, сама я принимаю натуральные иммуномодуляторы, которые я принимаю каждый год, 2 раза в год. Вот. Каждый сам себе выбирает какие-то пищевые добавки или что-то для своего иммунитета. То есть человек в зрелом возрасте, я думаю, что сам каждый для себя выбирает и знает, что ему лучше. Вот. И принимала лизомисил. Это, в общем, как муколитик. То есть вот он как бы разжижающий вот этот сухой кашель. Но что для себя конкретно я поняла, то есть я как бы ждала, это пройдет, но ситуация нетипичная. Ну, то есть ты понимаешь, что в конечном счете это не трахеит, не бронхит, потому что начинается после трахеита, после бронхита, там откашливание, влажный кашель начинается по утрам откашливания. Мы все это знаем по себе, по своим детям. У меня 2 взрослых детей, то есть все мамы это проходили, как в детстве, это, боже мой, уже ждешь, когда оно начнет откашливаться, все. Тут я жду уже вот 16-17 дней, ничего у меня не откашливается, у меня конкретный лающий кашель, приступообразный, и он сухой, нету ничего, по утрам я думаю, блин, я встану и начну что-то откашливать, ничего нету. В общем, вот такая симптоматика. То есть вот поэтому я уже заподозрила, что ну что-то как-то не того. Вот, и врач подтвердил.
как, что еще? Да, он меня расспрашивал, что и как с носом. Ну, ничего у меня с носом после того, только как я поношу маску, да, закладывает слегка нос, но у меня не было вообще, не было никаких ни чиханий, ни насморка, ну, не было у меня этого. У меня как-то сразу начался кашель, и кашель начался, он так как бы вот с горла, и потом уже опустился в трахею. Я чувствую, что это в трахее, и вот сейчас я чувствую, что это где-то внизу грудной клетки. Я испытываю такое легкое, как жжение, вот, ну, такое легкое жжение, вы знаете, как, ну, как воспалительный какой-то процесс, что-то такое, оно все-таки есть. Вот. Что он мне сказал? Да, назначение прислал по e-mail, все, значит, тут же я перебросила, тут же мой сын пошел в аптеку, 3 лекарства купил, одно будет еще завтра. Вот, что мне еще врач сказал? Врач сказал, обязательно, если вы нормально себя чувствуете, обязательно двигайтесь, как делали упражнения, так и делайте, никакой физической там сильной нагрузки нельзя и не надо, гантелями он мне не разрешил заниматься, вот. Массаж грудной клетки, постукивание такое, ну, в общем, как типичный легкий массаж. Обильное питье, ну, кстати, я и так очень-очень много пью, я считаю, что вот я чувствую, что мне даже как-то оно легче, когда я пью вот этот вот имбирь с лимоном, я пью очень много. Вот сейчас надо немного. Так. Вот, ну, я думаю, что самое важное, самое главное я вам сказала. Я лично считаю, что я начинаю верить в то, что я услышала неделю назад. Неделю назад я услышала от хороших знакомых, а у них дочка врач, и она как бы сказала, она говорит уже пол Бельгии носители, а пол Бельгии это больные. Но это было утрировано, конечно, но я допускаю эту мысль, и я прекрасно понимаю с вот этой вот с липучестью этого вируса, насколько он сильный. Я даже бесполезно судить, где это можно было его подхватить. Я лично думаю, что 3 марта я проходила диагностику в клинике Мольер, и ни маски не носила тогда, то есть как бы это еще вообще было до первого смертного случая. И вот именно в этом Мольере, где я была, в госпитале Мольер, это плановая диагностика, ну, она за 2 месяца она у меня была запланирована на 3 марта. И кто же знал, что будет такое. И мне все равно пришлось пройтись по этому холлу, мимо ресепшена, регистратуры, и дальше пойти уже на эту диагностику. Но народу, разумеется, было много. То есть я лично думаю, предполагаю, что я там заразилась. Вот. И первая, кстати, умершая женщина в Бельгии, она вот из этого госпиталя Мольер. Ну вот как-то так, а вообще это можно подхватить где угодно, как угодно. И вот смотрите, друзья, то есть все как-то сомневались и спрашивали, а где эти больные, почему больные не снимают видео, почему они не признаются, что вот они болеют. Да, друзья, просто ложат в госпитале в таком состоянии, ну кто вам будет снимать видео? И ложат чаще всего тех людей, которые ослабленные, с кучей других диагнозов, чаще всего пожилые или старики вообще. Кто вам, старики, будет снимать видео? Вот больные такие, как я, в больницу нас не ложат, лечитесь дома, то есть вот инструкция, протокол, инструкция, вот такие. Мы должны соблюдать карантин, лечиться дома, обязательно ходить в маске и соблюдать предписания врача, по e-mail это назначение.
обильное питье, нормальная диета, то есть сбалансированная диета. Кстати, да, я немножечко уже тему диеты изучила, врач мне про это не говорил, но сниженное количество углеводов. То есть углеводов должно быть поменьше. То есть протеины и жиры должны преобладать, а углеводов поменьше, потому что как раз вот углеводы, они способствуют тому, что вот этот вирус будет дольше жить и дольше давать возможность давать какие-то осложнения. Вот. Ну, в общем-то, вот такие дела. Это все, что я хотела сказать, друзья. Не паникуйте. Не стоит паниковать. Боже мой, то, что льется из средств массовой информации, боже мой, это просто дикий ужас. Это просто дикий ужас. У людей хотя бы даже с чуть-чуть чувствительной психикой, поверьте мне, сейчас идет такой депрессняк, такой уровень вот это вот снижение защитных сил организма только лишь за счет того, что вот вся эта инфа, она продуцирует этот гормон кортизол, который угнетает иммунную систему. Поверьте мне, сейчас этот кортизол, он такая мощная трансляция от каждого человека идет вот этого, именно вибрация этого кортизола. Это гормон страха, гормон тревоги, который угнетает вашу иммунную систему. Друзья, включите мозги, пожалуйста. Не стоит паниковать, не стоит бояться, не стоит тревожиться. Есть, по-разному можно переболеть, и если, допустим, завтра даже кому-то из вас суждено заболеть, но это вовсе не значит, что сегодня вы должны об этом тревожиться, бояться и угнетать свою иммунную систему этим гормоном страха, кортизолом. Включайте эндорфинчики, гормоны радости, гормоны счастья. Это именно то, что поддерживает вашу иммунную систему, то, что вы выбрасываете в эфир, то, чем вы дополняете вот сейчас вот какое-то восстановление, реабилитации нашей планеты. Ведь посмотрите, сколько классной, хорошей информации. Посмотрите, все видели это видео. В Венеции очистились каналы, они прозрачные совершенно. Стаи рыбок плавают. Это же просто немыслимо. Я была в Венеции в прошлом году, это жуть, эти каналы мутные, вонючие, простите меня, ну просто. А сейчас как планета наша преображается? Другая новость позитивная. Ученые-сейсмологи установили, что на какой-то период времени, вот наперед, они сейчас видят, что совершенно волна вот этих вот, то, что они предсказывали, прогнозы, волна поверхности Земли, она вибрирует таким образом, что вот сейсмологичность и ее прогнозы, она значительно снижается. Пошла волна снижения сейсмологичности. Да куча позитивных моментов. Друзья, пожалуйста, следите за тем, что вы излучаете во внешний мир, какие вибрации вы посылаете, и что вы дарите в эфир нашей Вселенной. Это самое важное сейчас. Ну, в общем, как-то так. Будем бороться, будем жить, будем лечиться. Что делать? Ну, что делать? Мы живем в такое время. При всем богатстве выбора нет другой альтернативы, как быть счастливыми, позитивными и работать на эндорфины. Вот как-то так. Всем искренне желаю здоровья, счастья,
Привет из Брюсселя огромный. С вами была Марина Богдан, энерготерапевт. Вот что я забыла сказать. Самое главное забыла сказать, что мне 51 лет, 51, простите, год. Я забываю на русском. 51 год. Вот, почему я хотела это сказать? Потому что это вот самая типичная категория возрастная. Первые 2 недели заболевших коронавирусом, значит, мы следили за вот этой статистикой, и огромное количество, самая первая категория была заболевших, это 41-50 лет, первые 2 недели. Сейчас это как бы немножечко сместилось, и сейчас вот самая большая категория 51-60, то есть вот я попадаю в эту категорию, типичная такая категория, вот, заболевших. Так что это то, что касается возраста. Но там самые разные возраста. И даже есть маленькие дети и, разумеется, очень старые пожилые люди. Ну вот, собственно, как-то так. Все, дорогие друзья, я думаю, что я рассказала как бы все. Может, я что-то и забыла. Ну, где-то что-то так. Всего доброго. До свидания. Желаю вам не болеть коронавирусом. А если даже вы заболеете, то сегодня, помните, вы должны радоваться жизни и не тревожиться. Это создаст замечательные предпосылки для того, что вам хватит вот этих гормонов эндорфинов поддержать вашу иммунную систему потом, когда вы заболеете. Причинно-следственные связи строятся именно так. Сейчас вы строите то, что будет через несколько дней и какое будет ваше будущее. Всего доброго, всем удачи, крепкого здоровья, процветания, гармонии и всего самого-самого лучшего. Всех обнимаю. До свидания.